Ну вот, погоняли еще немножко. 0,20, 0,22, 942. Для Сергея из города Саратова. Вот телефон на моторе, если что. Для контактов 909 390 08 94. Для общения. Ой, погодка прелесть. Все, автомат работает, полуавтомат. Трогает с ноги он. Это дикий след, главное. Ха-ха! Звук мотора натуральный. Движок сухой есть. Фу! Извиняюсь. Ну все, прикатывается немножко. Глушаки сухие. Все нормально в моторе. Это радует очень.
шипит, да, шипит движок. Все, закипело. Ну все, обкатывать его как следует. Думаю, что должен радовать хозяина своей безупречной работой. Запчасти все натуральные стоят. Со старых запасов. Некоторые еще. Все, всем явистам привет!